Дисклеймер. Данный подкаст является строго развлекательным и не несет за собой цели оскорбить представителей власти Улан-Удэ, доставщиков компании Delivery Club и обладателей смартфонов Xiaomi. Авторы этой аудиозаписи выступают против всяческого харассмента в отношении незамужних женщин и современных футболистов. Мы полностью поддерживаем введение соответствующих эпидемиологических правил для людей и британских школьников, а также с теплотой относимся к Сергею Бодрову и российским фильмам про братву. Рок-н-ролл. Я сегодня не буду ёлкать, я что-то подустал. Не, я буду ёлкать только по желанию. Сегодня у меня минус желания ёлкать. Вот. Ребят, неделю не слышались. Что у вас нового? Что происходило в ближайшее время? Я разъебал свой телефон только что. Каждый выпуск албанских новостей, во сколько бы мы его не планировали записывать, мы его начинаем записывать на час, на полтора, на 2 часа позже. Сегодня албанец написал: ребята, вроде как собираемся без опозданий. Через минуту я свой телефон утопил просто как котят. И мы записываем почти через 2 часа после запланированного. Поэтому всем привет, с вами жизнерадостный Белин. Ну да, это я виноват, это я просто сказал, вот, типа, накаркал, так сказать. Да. Ну, ты, получается, очень расстроен, да? Нет, я доволен. Как бы новый телефон, новая жизнь, знаешь такую поговорку? Xiaomi в топку, всегда так считал. Ну, в данном случае Xiaomi в раковину. Ну да, детали. Жизнь продолжается, албанские новости продолжают выходить. Самые безумные, самые странные новости во всем мире, без политики. Блин, после того, как ты сказал, что албанские новости продолжают выходить, мне страшно за судьбу албанских новостей. Не, все нормально будет. Кстати, еще одна главная новость дня. У Валдиса день рождения. Четверть века прожил уже парень. Я аж подавился неожиданно. Так неожиданно и приятно. Точнямба, братан, как неожиданно и неловко. Албанец, что ты заранее не написал, я бы это подготовился. Поздравительные стихотворение? Да, приготовил бы. Вышел заяц на крыльцо, почесать свое яйцо. Не, братан. Братуха, с днем рождения тебе, ты, получается, еще совсем старый стал. Да, вообще, стар стал да немощен. Если бы мы жили в 19 веке, то 25 лет это уже, знаешь, так, типа, жизнь повидал. Уже отплывать как бы на ту сторону готовился. Да, спасибо, всем спасибо. Погнали по новостям, сегодня пройдемся, так и быть. Никогда такого не было, и вот опять. Ехала. В Москве анонсировали духи с ароматом свитера героя фильма «Брат». Департамент транспорта Москвы опубликовал 3 сентября в своем телеграм-канале анонс выпуска серии специфических духов, среди которых есть и аромат свитера Багрова, героя фильма «Брат» и «Брат 2». Кстати, почему Департамент транспорта Москвы этим занимается, это немного непонятно, но да ладно. Как указывает Дептранс, запах свитера Багрова будет ассоциироваться с теплым и укутывающим ароматом свитера, который согревает его в холодный ноябрь. Выпуск духов будет посвящен столичному кинопаркингу. Подписчикам предлагается выбрать вариант для разработки с отсылками к известным кинолентам. Среди них «Утомленные солнцем» с запахом хлопка, ванили и нагретой на солнце хлопковой футболки и крема от загара. «Гадкий койот», газированный аромат, похожий на шипучие пузырьки Кока-Колы с запахом поздней весны и расцветающей сирени. И «Воображаемая любовь», легкий и нежный запах, пахнет поздней весной и расцветающей сиренью. Классно. Я бы не хотел, чтобы кто-нибудь выпустил духи с ароматом человеческой многоножки. Начали бы по вот таким фильмам идти. Да, ребят, пишите в комментах, кто смотрел «Человеческую многоножку» или хотя бы слышал про него. Да, «Зеленый слоник». Вот, из той же серии. Ну, тут, видимо, люди именно проходятся по советским фильмам. Ну, «Утомленные солнцем», вот это вот. Хотя гадкий койот» — это что-то западное, по-моему.
Ну да, похоже по названию. Ну, блин, «Зеленый слоник» — это классика российского кино. Я вообще минус, вы знаете, я просто пас вообще. Ты не смотрел Что «Брат»? происходит? Ты не смотрел «Брат»? Не, ну «Брат» это я смотрел. Ну но ты то, что видел вы его? щас там обсуждаете? Ты видел его свитер? Видел, да. Как можно не мечтать понюхать его? Не знаю. Мне кажется, вся Америка пропитана его свитером, запахом его свитера. Это- Да. Вот А как, кстати, как они определили запах свитера Багрова? Да, учитывая, что он постоянно там, ну, типа, что-то бегает, куда-то ходит, он скорее потом воняет, ну, я не знаю. О каком теплом и укутывающем аромате идет речь, мне непонятно, на самом деле. Да. Но я бы на месте создателей не смотрел бы в сторону российского кино после 2000-х годов. Там, в принципе, плюс-минус один и тот же запах. Да. Да. Единственное, что мне приходит в голову, я помню относительно недавно, блин, она меня так расстроила, если честно. Я, ну, прям люблю Эрику Баду, музыку Эрики Бады. Эрики Бады. И она тут, я не помню когда, но относительно недавно, может там около года назад, анонсировала духи со вкусом ее вагины. Блядь. Блин, она переплюнула эту новость. Что-то такое Духи. слышал, да. Подожди, я сказал духи со вкусом. Пусть и джуз духи такие. Неплохо. Блин. Поэтому, ну, поняли, в общем. Есть прикольная... О, сейчас будет реклама. Это первая рекламная интеграция в албанских новостях. Есть фирма Demeter, по-моему, они так называются. Они делают духи вообще с совершенно разными запахами, ароматами, вкусами, как правильно. Там реально вот очень неочевидные запахи, ароматы есть. Там есть аромат шерсти мокрого котенка, короче. Вот. И вот примерно такие. Ты сказал, фирма называется Demeter? Demeter. А, Аромат пиццы, короче, есть. То есть там, ну, прям такие запахи реально неочевидны. То есть ты такой, блин, ну, вроде как так духи пахнуть не должны. Они такие, а их есть у нас. Но если все-таки в сторону фильмов думать, то логично предположить, что также выйдет линейка духов с ароматом пиджака Саши Белого из «Бригады». Или что-то в этом роде. Потому что в России до сих пор популярны вот эти фильмы, типа «Брат», «Бригада». Да, Я не знаю, да. как это работает, но до сих пор как бы в тренде. Да. С ароматом крови Димона. С ароматом чего? Бэхи Димона? Крови. Ну или Бэхи там. Бэхи Димона, нормально. Бэхи Димона. Албанские новости. Минуточку внимания. Обращение к слушателям албанских новостей. Йоу, ребят, у нас есть телеграм-канал, посвященный нашему подкасту. В этом телеграм-канале мы постим еще больше странных, угарных, нелепых новостей со всего мира. Коротенько там их обсуждаем. Выкладываем не вошедшие моменты, вырезанные моменты из наших подкастов. И в целом там очень действительно весело. Поэтому залетайте обязательно. Ссылку я оставлю в описании к этому выпуску. Не кури сигареты, не пей алкоголь. Это не круто, это просто отстой. Депутаты из Улан-Удэ записали рэп, в котором учат школьников жизни. Депутаты городского совета Улан-Удэ сняли рэп-обращение к школьникам на 1 сентября. В записи клипа поучаствовали, ну и дальше список имен этих депутатов. Депутаты зачитали под бит совместной песни Доктора Дре и Снуп Догга «The Next Episode». хороший выбор. Что-то новое, да, такое? Хитяра, да. Здесь есть видео, пацаны. Всем привет! Это Горсовет. Хотим дать школьникам один совет. Чтобы ЕГЭ на отлично сдать, надо с первых дней учиться начинать. Химию, физику должны знать на 5. И про физру не забывать. Чтобы молодым и красивым остаться, надо с утра начать отжиматься. После того, как подтянешь фигуру, ты поднажми на литературу. Грамотно мысли свои излагать, надо читать, читать и читать. Не кури сигареты, не пей алкоголь. Это не круто, это просто отстой. Круто, когда есть на полке награды с математической олимпиады. Эстафету мы передаем. Видео ответа от школьников ждем. Сейчас ты скорее, давай не ленись. Видео лучшее будет ждать приз. И почему они так похожи на кыргызов? Ну, Улан-Удэ.
Что это? Чуйская область? Я не так себе представлял улан-удешных депутатов. Ну, братан, я же тебе говорю, они очень похожи на кыргызских депутатов. Нет, я тебе в целом говорю, что они не похожи на депутатов, они без пиджаков, ты знаешь. У тебя слишком какое-то романтичное, завышенное представление о депутатах. Если бы оно такое было, я бы хотел парфюм со вкусом, с ароматом депутата. Нет, С ароматом депутатского пиджака. Галстука, да. главное, не депутатского мандата. Смотрите, мне этот видос и вообще в целом желание взрослых делать какой-то молодежный движ, тем более хип-хоп, что-то со школой связано, напоминает выпуски Ералаша старого, где там препод какой-то, учитель зачитывал про математику. Очень люто кринжово это было. Даже мне, там, 7-летнему смотреть это. Помните, может быть, нет? Да, я помню. Что-то там, йоу, алгебра. Да и всюду, и во все времена сумма катетов в квадрате равна всякой мазы, шизы, кризы, квадрату гипотенузы. Понял ты? Слушай, Валдис, у меня к тебе личный вопрос. Почему ты не смотришь всякие «Брат 2», всякие там, хорошие фильмы, но почему ты помнишь Ералаш? Как это случилось? Мы будем сейчас серьезно это обсуждать? Давай обсудим. Это я бы сравнил с крещением. Меня против воли крестили, не спросили, и Ералаш мне точно так же показывали. Не спросили, хочу я это смотреть или нет. Я понял. То есть ты еще и помнишь все серии «Слова пастыря»? Нет. Хорошо. Да не, ну сейчас, типа, что, я могу выбирать, что смотреть, по сути, или не смотреть. Я выбираю не смотреть. А Ералаш, что, он шел и шел. Вообще, ты вспомни то телевидение, когда мы росли. Ералаш, это было, да. Что-то Да. нормальное еще. Не было таким зашкваром, поэтому... Да. Среди всего того, что было показано по телеку, Ералаш не самый плохой вариант был, так сказать. Не, пацаны, возвращаясь все-таки к новости. Как вы оцениваете такой мув, рэп-движ от депутатов? Ну смотри, мне понравилось, в принципе, то, что они не пытаются быть вот рэперами прям. Они говорят вот так, просто что-то там в рифму, молодежи. Да, и нету вот этого прям кринжа я не поймал, короче. Ну, я улыбнулся прикольно. На самом деле, я бы... Вот есть музыкальный лейбл «Музыка 36», и из него недавно ушел один из популярных артистов, Юрик 104. И вот я бы на месте Скриптонита, это музыкальный лейбл Скриптонита, задумался бы о том, чтобы кого-нибудь из этих челиков подписать. Или вместо Райды, например. Райды не трогай. Вот Райда сразу не знаю. Подожди, что, Юрик? Кто ушел, откуда? 104-й из лейбла Скриптонита ушел. В смысле он ушел оттуда? Ну так, просто... Он бы без Скриптонита, его бы никто не знал вообще. Ну вот как-то так, он решил сам двигаться. Ну это такой, типа, хип-хоп новости, давайте... Рэп-ньюс, да, рэп-ньюс. Последняя строчка новости. Депутаты призвали школьников снимать видеоответы и пообещали вручить им приз за лучший клип. Вот, то есть это, попахивает какой-то, типа, рэп-игрой, там, рэп-батлом, не знаю, чем-то таким. То есть, как бы, задумка прикольная. Исполнение так себе, но, как бы, я не думаю, что в этом нужно винить. Вот, а в целом прикольно. Вот. Тут, мне кажется, и цели не было в исполнении. Ну да. Как бы, да, свою, не знаю, свою нишу заняли. Пацаны, чтобы молодым и красивым остаться, надо с утра начать отжиматься. Пау! Вот, это тем, что я и занимаюсь. Давай двадцаточку. Делаю двадцаточку. А здесь есть строчка про то, что телефонную воду не нужно ронять? Чтобы новости вовремя записать, надо телефон в воду не ронять. Пау-пау! Рифма на глаголы наши все. Да. Так, двадцаточка сделана. Изи. Не кури сигареты, не пей алкоголь. Это не круто, это просто отстой. Не кури марихуану. Она убивает. Что неправда. Кстати, я эту тему сейчас случайно затронул. Пацаны, это не вырезай, албанец.
Так. Олежка попросил передать ему привет. Первые приветы, короче, передаем в прямом эфире. Да, йоу, Олег, салам. Да, и он говорит, что он за легализацию. Ну, я тоже за. Ну, он говорит, да. Албанские новости. Моя новость, как обычно, про животных. Она локальная. Это случилось в Джорджии, штат Джорджия. Так, заголовок новости. Звук был, как будто взорвалась бомба. В общем, суть в чем? Черепаха врезалась в лобовое стекло женщины, которая ехала в город Саванна в Джорджии, и пробила ей лобовое стекло. Как вам такое? Она тут прям фоточка есть, она прям застряла, типа, бля. Морская черепашка по имени Наташа. С тем объявлением сравнивать, про которое ты говорил несколько выпусков назад, то есть, если где нашли черепаху, там ее оставьте. То есть, ну, вынимать никак нельзя. Точно. Ну, в общем, она уже постфактум давала интервью CNN и говорит, я краем глаза увидела, что мне показалось кирпичом, и она крикнула своему брату, который ехал на пассажирском сиденье, о мой бог, кирпич летит по хайвею, и, в общем... Я хочу фильмы с таким переводом, с такой локализацией. О мой бог, кирпич летит по хайвею. Как она реально полетела? Ну, типа, что там? А тут вот, кстати, не написано. Я искал, что могло вообще причиной послужить, но я не нашел, что случилось с бедной черепашкой. Это, наверное, какая-то аналогия с Angry Birds, только Angry Turtles. Типа, из рогатки. Еще раз скажи это, Angry пожалуйста. Turtles. Да, мне очень нравится. Уроки английского от албанца. Yes, sir. Я просто handsome. Handsome. Да. Ну, в общем, эту картиночку прикрепите там для слушателей потом на монтажике. Слушатели, которые не понимают английский язык, я с вами. Я вот эту вот минуту последнюю тоже сидел как это. Не, ну все понятно, типа Angry Turtles. Типа это я понял. Злые черепахи. Вот. А то есть, получается, вот эта женщина-свинья та еще, да? Да. Мне еще очень позабавил пост этой женщины в Фейсбуке уже после того, как это все произошло. Она говорит, мистер Черепаха был виновен в происшествии, но у него не было страховки, поэтому я попал на бабки, грубо говоря. Черепаха, которая первоначально пережила крушение, была доставлена в центр дикой природы острова Окленд, где скончалась от полученных травм. Так что это минута молчания по черепашке, пацаны. Грустно? Минута молчания по черепашке. Интересно, где та черепаха, которая в Албании? Да вы зайдете, давайте минуту помолчим, блин. То один, то второй. Албанские новости. В бельгийском городе при ремонте фонтана нашли коробку с сердцем мэра. В бельгийском городе Вервье при реставрации фонтана обнаружили коробку с сердцем мэра. Как сообщает Daily Mail, Пьер Давид был первым градоначальником Вервье после обретения Бельгии независимости. Таким образом, подтвердилась старинная легенда о том, что в сердце города лежит настоящее человеческое сердце. Оно было сохранено в емкости с алкоголем, которая запечатана в цинковый ящик. Баночка землицы, что не угадай. Эй, рыбья харя! Не твое? А? Каракатица! Блин, прикиньте, прикиньте реально. То есть Ленин это как бы не только советская прихоть. Есть еще люди, которые занимаются подобной херней. Ну, блин, это хотя бы не целый человек в центре города, в центре столицы. То есть для тебя сердце в сундуке, оно еще плюс-минус приемлемо? Ну да.
Ну нет, лично для меня, ну типа я бы словил с этого, конечно. Вот, но в целом, мне кажется, как легенда это прикольно. Оно же не лежало где-то там на всеобщем обозрении, понимаешь? Ну типа это куда-то захоронили, так или иначе. И потом это нашли, вот. Мне очень нравится, смотри, он неожиданно умер в возрасте 58 лет, и по слухам местные власти решили сохранить его сердце. Типа чел там скоропостижно внезапно скончался, и они такие, давай-ка сохраним его сердце. Типа что, зачем? Ну и причем, как я понял, до этого такой традиции не было. То есть он был первопроходцем. Да вроде и после особо не было. А после, знаешь, что будет? После, короче, какой-нибудь молодой пацан проткнет, короче, сердце и 100 лет ты будешь служить мэром. Отсылочки. Да, посмотрите «Пираты Карибского моря» вторую часть, если кто не видел. Вообще, я считаю, ну типа, вот такого рода штуки прикольной темой. Например, в футболе распространена такая штука, что какого-нибудь легендарного, прям сильно легендарного футболиста, он там в завещании пишет: похороните меня под стадионом. И, ну, несколько футболистов есть, которые похоронены под стадионами. Типа Месси, Роналду? Я просто в футболе не разбираюсь особо. Нет. Есть, короче, футболист Челси один, вот, который, по-моему, он, короче, один из самых таких легендарных нападающих. По-моему, он захоронен под 11-метровой отметкой. Дрогба уже помер, что ли? Или как? Нет, это другой. Это другой. Я загнул свою линию просто до того. Чисто хочешь похоронить кого-нибудь из живых, я понял тебя. И чё, типа его раскапывали уже, нет? Чекнуть, еще типа, пока чё нет. там как? Жив, не жив? Ну да. С какой целью? Ну, в нападение поставить. Блин. А в чем смысл? Я что-то не пойму. Ну, это типа красивое прощание с легендой. Ну, такое. Под стадионом его закопать, чтобы бегать по нему потом, толпой. Ну, да. Ну, с сердцем, то есть, более-менее еще адекватно, да, получается, поступает? Получается, да. Окей. Блин. Я вас понял. Албанские новости. Мог бы зайти на полчасика. Delivery Club скроет номера клиентов от курьера после жалобы пользовательницы на сообщение. В чем суть? Был какой-то Васян, который работал в Delivery Club. Кстати, эта новость очередная рекламная интеграция Яндекс.Доставки, Яндекс.Еды. Вот. Подожди, получается, тебе как маркетологу платят, да, деньги, ну ты нашел какие-то контакты, связи, и да, ты уже да. рекламу, получается, да? Нам, кстати, ничего не сказал. Вообще, просто, да. Как это? Да. Я наперед работаю, я их сейчас отрекламирую, а потом они придут, рекламка-то сработала. Я такой, вот, давайте нам платить. Короче, новость. Пришел курьер к какой-то женщине, отдал ей ее заказ. Приложение Delivery Club таким образом устроено, что курьеры видят номера телефонов заказчиков. Ну, что, в принципе, адекватно и логично, вроде как. После того, как он вышел, этот чувак, он начал ей писать в WhatsApp, типа: женщина, давайте я к вам на полчасика зайду. Вот. Вы, говорит, мне так понравились. Вот она написала, что я замужем. Он написал: мужа нет дома? Ну, спросил: мужа нет дома? Он говорит: я помог вам зайти на полчасика. Вот, что думаете? Я думаю, что изначально показывать номера клиентов стрёмная идея была. Я тут об этом тоже задумался, я как-то заказывал доставку еды, и там ты, в общем, видишь номер доставщика, он видит твой номер, когда вы с ним связываетесь. А если реально вот конфликт произошел какой-то, или еще что-нибудь, если он потом приедет сюда вечером и начнет там, права качать. Так он так и так знает, где ты живешь. Не, ну вот я не домой заказал, например, где-нибудь там я заказал доставку, и... Ну, то есть он адреса, например, не знает. Но знает. А если домой заказал? Ну, блин, мне кажется, здесь такой вопрос. Здесь, любая курьерская, она должна отвечать за своих сотрудников. Здесь вот такой момент. Ну, типа, у тебя должны потом вопросы курьеру появиться. У этой новости есть целых 2 продолжения, я ору с каждого из них.
А, да ну. Да, Давай, во-первых, женщина написала жалобу в компанию, в Delivery Club. Написала жалобу, с ней связался человек там из службы поддержки клиента. И сказал, ну типа так и так, ситуация неприятная, скинул ей 200 рублей в качестве промокода. Ну типа примите наши извинения. Вот. Она начала дальше этот конфликт развивать, эта женщина. По итогу курьера уволили, а сотруднику, который работает в службе поддержки, его отправили на переобучение. Вот. Ну и там откомментировали в Delivery Club, как-то там попытались замять. В общем, вот. Мне нравится вот тут, получается, скриншот переписки, и я уже минут 5 сижу и не могу ни одной ошибки найти. То есть тут даже запятая есть, курьер, запятая, вы мне так понравились. Я просто рассчитывал, что такие люди, которые предлагают что-то, они сразу пишут «писку дашь, ебат», ну, по классике, знаете. А тут так, знаете, аккуратненько, но да. Что, как будто даже постанова, да? Да, как будто бы... Слишком грамотно. Вот. Я подумал о том, что а вдруг это конкурентные войны и вот это вот все заказуха от Яндекс.Еды. Если так, то, это прикольно. Это гениально, я бы сказал. Пацаны, я вам скинул ссылку на видео. Чекните сначала его. Давайте пообсуждаем самого курьера, а потом я вам еще одну ссылку скину. Там будет момент, с которого я порвался. Мы подошли с одним курьером вместе в один дом, думали, давай напишем одной девушке, которой я принимал заказ. Он мне спрашивает, давай, я говорю, дал телефон свой, он написал. Я сам лично в этом деле замешан не был. Да, просто решил познакомиться с девушкой и все. У всех, да, есть вот этот кентуха-подстрекатель, который что-нибудь там исполнит. Там телефон утопит в раковине, например. Блин, для этого даже кентуха не нужен. Албанец, ты здесь? Я послушал, да, видео, да. А чё его, подстрекатель какой-то был? Ну, я так понял, я же правильно понял, что у него там какой-то друг писал? Не, я как понял, это он все придумал, потому что вставки же идут, что он кому-то говорит об этом. Ну, типа, его же слова опровергаются, или то друг говорит. Я просто их не различил. Да. Пацан заврался, решил подкатить, так-то не совсем удачно. И придумал историю, что типа кто-то там друг его. Ну, чуть-чуть вот не хватило, вот сорвалась. Так бы, в целом начинал нормально. Типа, ты одна дома? Мы же так знакомимся с девушкой. Да, ты одна дома. С незнакомого номера пишешь, и ты одна дома? Да, нормально. Сразу в лоб, пикап-курсы, сразу в лоб. Да. Вообще, пацаны, я не знаю, у меня вот этот пацан, он вызывает какой-то позитив, он прикольный как будто бы. Не, у меня чуть наоборот вообще. Да? Окей, а сейчас я вам еще одно видео скину по этой же новости. Это уже интервью с самой пострадавшей. Вот они устроили. Мне кажется, они могли эту историю разыграть на «Пусть говорят» какой-нибудь, знаете. Да, да, то есть, вы послушайте, там просто момент, я порвался с него. Я приняла у него заказ, сказала спасибо, всего доброго, все. И через минуту мне пришло сообщение: привет, а ты одна дома? Я, конечно, очень испугалась, потому что я действительно одна дома, и это очень подозрительное сообщение. Я написала ему, в ответ спросила, а кто это и почему вы спрашиваете? А в ответ он написал: это курьер, ты мне очень понравилась. Я написала: извините, но я не могу с вами познакомиться, я замужем, пожалуйста, напишите мне. Он написал: а муж дома? И тогда я окончательно испугалась. Я написала: конечно, дома. Несмотря на то, что я не замужем, я хотела так написать для того, чтобы максимально отсечь какие-то попытки со мной познакомиться поближе. Пара таких мыслей у меня появилась, пока я смотрел. Во-первых, у чувака вкус так себе, да, получается? А во-вторых, женщины вот хитрые, да, все-таки. Она как бы сказала ему, что замужем, и тут же она на всю страну говорит, что как бы если что, она не замужем на самом деле. То есть, в принципе, к предложениям открыто, да, получается.
Многоходовочка вот эта чисто женская. Я ему сказал, что замужем, и тут же, ну, я еще, конечно, не замужем, ну, как бы... Да. То есть, ну, с другой стороны, вот ты правильно подметил, у чувака вкус не очень. Не факт, что подобные предложения будут. Так вот я об этом и говорю. Да. Я не знаю. Вот бывают курьерши. Курьер. Вот с такими же предложениями. Я не знаю, я бы подписался. Брат, это что-то из Порнхаба, по-моему. Да. Это типа доставка пиццы, вот это вот, и сразу... Да. И начинается. Вообще, это прикольная тема, объединить курьерскую службу с Тиндером. Нормально. Залетит. Слушай, блин. Прикольно, на самом деле, да, ты можешь себе прям выбрать курьера. Вот это интересная реально мысль. То есть открываешь приложение по доставке, и открывается список курьеров тебе, и ты просто просматриваешь у каждого свое описание, и получается, кого ты выбрал, у того, ну, во-первых, заказ будет, и бабки ему упадут за это, во-вторых, может, чаевые какие-то получат и так далее. Или какие-то привилегии. Ну. Особенно это упростит жизнь серийным убийцам, которые... Ты прям... Все тебе, вот, и доставка домой, прям, и то, что тебе нужно по внешности. Да. Ну что, давайте подведем итог. Харассмент или не харассмент? Харассмент. Блин, ну а если так подумать, ну, он же не угрожал, ничего не делал. Нет, не харассмент, просто... Блин, по-моему, все могло бы быть нормально, если бы он форму другую подобрал, если бы он подкатил по-другому как-то, поумнее, что ли, а не так, ты одна дома, типа, я твой курьер. Он мог как-то это завуалировать и просто к ней подкатить, ну, типа, блин, тогда бы все было нормально. А так, в этом виде это чистейший харассмент. Он на работе, типа, своими там полномочиями воспользовался и к ней вот так вот, я типа твой курьер. Сами сообщения какие-то лютые, ну, это трэш какой-то. Говорю, типа, форма выбрана неудачная, а так, в принципе, если бы заморочился, мог бы нормально сделать. Где-то это вообще такое работало? Ты одна дома, я сейчас приеду, тебя выебу просто, ну как, и все. Пока мужа нет, да, по-быстрому. Ну, это получается, что это? Она похавала свой гамбургер, а он свою рыбку не съел. Албанские новости. Я возвращаюсь к школьной тематике, не знаю, она меня не отпускает. Британским школьникам запретили кашлять. В Великобритании ввели новые правила поведения для школьников, запрещающие умышленный кашель и шутки о коронавирусе, пишет Daily Mail. Издание привело в пример несколько учебных заведений с необычными нововведениями. Так, например, в гангстерской школе... В Гастингской... В Гастингской... Зачем поправился? В Гастингской школе отныне запрещено умышленно и злонамеренно кашлять или чихать, юмористически высказываться о пандемии и целенаправленно контактировать с другим человеком. В одном из лондонских же учебных заведений за кашель в шутку грозит отчисление. Помимо этого, ученикам придется привыкнуть к новым правилам посещения туалетов. В Дерби нашли школу, где каждому классу выделили свою уборную. Посещение чужих туалетных комнат здесь будет считаться серьезным проступком. Все, теперь не покашлять никак. И как это определить? Ну, целенаправленно, да, умышленно или неумышленно. Вот это умышленно или неумышленно? Ну, я прокашлялся сейчас, просто у меня... Ну, на всякий случай отчислить, на всякий случай. Выговор. Да. Родителей в школу. Блин, ну, я хер его знает. Вот, если человек покашлял неумышленно, от этого же, ну, как ребенок, да, от этого же не будет никакого вреда. А вот если он ну, покашлял, потому что, блин, ну вот не терпится и надо покашлять, вот этим он может заразить. Поэтому в целом, ну как бы закон бесполезен. Чисто такой британский подход. Так-то реально, да, если у него там мокрота заразная, и он кашляет неумышленно, но он кашляет, он заражает. А если он просто угорает, то он не заражает. Что за бред? Да. Это, кстати, если что, для слушателей были комментарии от квалифицированных врачей, которые разбираются вообще про кашель. Экспертное мнение. Да, экспертное мнение. Я могу рассказать, вдруг интересно будет, как в России проходят
уроки. Типа, меня это позабавило. У моего друга жена учительница в школе. У них, короче, во время перемены все же дети выходят, и детям, каждому классу поделили школу на участки, и каждый класс, выходя на перемену, должен находиться только в своем квадрате. То есть нету такого, что два класса там перемешались. А учителя должны строго за этим смотреть, чтобы вот твой класс находился строго вот в квадратике. Короче, по зонам поделили, и все сидят. Слушай, у нас пару выпусков назад была новость про то, как дети организовали игру вот примерно с теми же правилами. Да. А еще у нас пару выпусков назад была новость про забор, короче, пора интегрировать. Да. Который. Да. Ну смотри, а это не... Ну, у меня на работе в бассейне, получается, за каждым спортсменом, да, ну вот команда приходит на тренировку, за каждым из них закреплен их квадрат и их дорожка, то есть у каждого свой квадрат, да. Они тоже не я думал, владею электрический забор, короче. Дорожки электризованные, да, которые на воде натянуты в бассейне. Да, по воде, да. Ну, так рождаются великие чемпионы, как бы. Ну, что думали? Это советская методика. Вас не удивило, что в какой-то школе для каждого класса свой туалет? Откуда у них столько туалетов? И ладно, для каждого класса, там же еще на мальчиков и девочек туалет делится. Получается, это вообще реально... А если взять ту школу, в которой 33 первых класса, тогда что будет? Будет жестко. Блин, да. Ну, не знаю, опять же, вот видите, все на запретах. Тут не кашляни, там черного не оскорби. В смысле? Скоро там появится парниша, который будет продавать разрешение на кашель. Да. За 50 баксов. Что-то мы прям отсылками говорим, поэтому, да, всем слушателям каждый выпуск обязательно слушайте, чтобы быть в теме, в тренде. Албанские новости. Какая самая албанская новость, по-вашему? Я дам предпочтение новости про сердце исключительно из-за твоей отсылочки к пиратам. Баночка с землицей, что мне угадай. Да. Баночка с землицей, что в ней угадай-ка. Довольно! А Белину вообще 5 за домашнее задание. Такая, как это, многоходовочка прям. Меня похвалили. Я думаю, что новость про кашель это надо быть британцем, чтобы запретить детям шутить. Самая албанская новость. Не знаю, мне про свитер брата понравилось и про черепах. Тем более черепахи крутые. Мы уже разбирались, что черепахи крутые. Да, черепахи крутые. Rest in peace. Там, как бы ее ни звали там. Надеюсь, это было не Донателло. И не та албанская черепашка. Да. Йоу, короче, всем слушателям албанских новостей спасибо за то, что поддерживаете нас, что слушаете, что ставите лайки, подписывайтесь на наш телеграм-канал, подписывайтесь на YouTube-канал и следите за дальнейшими новостями. Всем пока. Всем пока. Пока-пока. It's the motherfucking DRE. Dr. Dre, motherfucker. You know I'm mobbing with the D.O.G. Straight off the fucking streets of C. Чтобы молодым и красивым остаться, надо с утра начать отжиматься. Rolling on dubs. How you feel? Whoop-de-whoop, nigga, what? Dre and Snoop Chronic down in the lag. With Doc in the back, sipping on yak. Clip in the strap. После того, как подтянешь фигуру, ты поднажми на литературу. The west side, this California love, this California bug, got a nigga gang of pub. I'm on one, I might bell up in the Century Club with my jeans on and my team strong. Грамотно мысли свои излагать надо читать и читать. What's up, man? Locust song for the 200. Coming real, it's the next episode. Не кури сигареты, не пей алкоголь. Это не круто, это просто отстой. Till the wheels fall off. Hold up, hey, for my niggas who be acting too bold.
until the next episode. Hey, Да, и он говорит, что он за легализацию. smoke weed every day.